Всем привет! Сегодня лечим кашель за один вечер. Классное средство, которое в свое время рекомендовали педиатры старой закалки. Итак, готовим лепешку компресс. Для этого добавляем 1 столовую ложку меда, 1 столовую ложку пищевой горчицы и 1 столовую ложку растительного масла. Хорошенько перемешиваем до однородной консистенции. После того, как мы получили однородную консистенцию, горчично-медовую, мы добавляем небольшими порциями муку. Сначала вымешиваем ложкой, далее вымешиваем руками, вымешиваем и добавляем муку до тех пор, пока консистенция лепешки получится такая, чтобы она не прилипала к рукам. Было что-то наподобие слайма. Вот такая вот лепешечка получилась. Мы ее будем прикладывать к бронхам. Минимальное время воздействия 2 часа. Но прикладываем как? Между кожей и лепешкой должна быть проложена какая-то ткань, маечка или пеленочка. Потом выкладываем эту лепешку. Она должна быть именно на район бронхов, ни в коем случае не на район сердца. И сверху опять делаем, либо фиксируем эластичным бинтом, либо полиэтиленом, либо пуховым платком. Такое средство в свое время даже рекомендовали педиатры старой закалки. Оно значительно облегчает ваше состояние, и экономит ваши средства. Выздоравливайте, не болейте. Всем до свидания.